Привет, друзья! С вами я, Сергей Макеев, профессиональный массажист, косметолог и статист. И сегодня мы будем с вами обсуждать тему отеки на лице. Почему они происходят, как с ними бороться, а также я покажу несколько массажных техник, как избавиться от отеков на лице. Итак, по традиции немножечко анатомии. Что такое сам по себе отек? Отек – это скопление жидкости в полостях или тканях вследствие нарушения водного обмена в тканях между кровью и клеточным пространством. Отечная жидкость называется транссудат. По локации и место скопления жидкости выделяют следующие названия. Анасарка – это скопление жидкости в пространстве межклеточном и подкожной клетчатке. Водянка – это скопление жидкости в полостях. Асцит – это скопление жидкости в брюшной полости. Гидроторакс – это скопление жидкости в плевральной области. И гидроперикард – это скопление жидкости в околосердечной сумке. Какие же бывают виды отеков? Голодные, то есть кахектические, сердечные, почечные и токсичные. Голодные чаще всего возникают при недостаточном питании и водно-солевого обмена. Почечные отеки чаще всего возникают при проблемах с почками и проблемы выведения жидкости из организма. Токсичные отеки чаще всего они возникают при повышенной проницаемости межклеточной мембраны вследствие отравления ядами или другими токсическими веществами. Выделяют несколько факторов образования отеков. Первый из них гидродинамический, чаще всего образуется при повышенном кровяном давлении, освобождении доенной жидкости из сосудов. Мембраногенный чаще всего происходит при аллергических реакциях, когда повышается проницаемость клеточных мембран и эксудат выливается, скажем так, наружу за пределы межклеточного пространства. Астматический чаще всего происходит при пониженном астматическом давлении крови. И онкотический. Как же бороться с отеками? Необходимо пересмотреть свой образ жизни, посмотреть, какие продукты питания вы употребляете в пищу, выявить причину отеков. Они бывают разные. Это может вам помочь только специалист. Самолечением лучше не заниматься. И теперь я вам покажу, какие массажные техники можно использовать, чтобы снизить отечность на лице. На предварительно очищенную кожу я свою очистил, мы можем работать, например, с нашими любимыми сыворотками, потому что данная техника будет больше всего захватывать область вокруг глаз. Берем нашу любимую сыворотку. Я использую вот такую сыворотку от компании Ziadja. Это польская компания. Основные ее преимущества тем, что у нее косметика больше состоит из натуральных компонентов. Итак, мы берем нашу любимую сыворотку и наносим на нашу кожу лица. Поскольку у нас массаж будет направлен все-таки больше на область вокруг глаз, то делаем акцент больше на область вокруг глаз. Итак, первое движение у нас это поглаживание. Мы гладим свое лицо, то есть тем самым мы еще распределяем нашу сыворотку по всему лицу. Мы погладили наше лицо, подготовили его. Вот. Затем мы обязательно делаем лимфодренаж. Лимфодренаж нам необходим для того, чтобы опустошить наши лимфатические узлы от скопления жидкости. Каким образом мы это делаем? Аккуратно, мягкими движениями мы нащупываем околоушные лимфатические узлы. Они у нас расположены в области козелка, вот здесь вот. И плавными, мягкими движениями, такими вот как губочка, мы нажимаем вот таким вот образом, с двух сторон. Нажимаем вот так. Мягонько, не спеша расслабили. И затем такими вот тянущими движениями мы как бы жидкость вниз опускаем. Вот таким вот образом. Мы ее спустили вниз. Затем мы прорабатываем поднижние челюстные лимфатические узлы. Тоже мягкими плавными движениями, не спеша делаем. Сделали тоже
опустили вниз ручки, прокатили нашу жидкость. Здесь у нас надглютичные лимфатические узлы. Мягко, не спеша мы их прорабатываем и опустились. Затем мы берем вот такое вот движение на косточку, вот здесь у нас нащупаем. И вот таким вот образом, вот так вот мы плавно делаем такие вот перекаты в сторону козелка. Вот таким вот образом. Плавно, не спеша, делаем вот такие вот перекаты. Вот так вот. Раз, сделали. И эту жидкость мы откачали в этот околоушной лимфатический узел. И ручкой провели, опустили вниз. Жидкость откачали. То же самое мы делаем и с другой стороны. Пальчиками мягко, не спеша, мы прогоняем жидкость в область околоушных лимфатических узлов. Вот таким вот образом прокачали. Раз. Сделали такое помпажное движение, мягко, и слили жидкость вниз. Расслабились. Делаем по 3-5 повторений на каждую сторону. Затем делаем вот такое движение лимфодренажное. Я его называю бабочка. Как мы это делаем? Мы ставим указательные и средние пальчики на переносицу. И мягкими такими вот движениями мы как бы прокатываем жидкость к околоушным лимфатическим узлам. Вот таким вот образом. Напоминает, как вот бабочка, знаете, крылышками машет. Вот такое движение. Вот плавно, не спеша делаем эти вот движения. Вот таким вот образом. Прокачали вниз. Прогнали жидкость, сделали помпажное движение возле лимфатических узлов, которые находятся у нас над грудино-ключицевидными мышцами, и расслабились вниз. Затем следующее движение я называю бесконечность. Как оно делается? Все мы в школе походили вот такой вот значок бесконечности. Итак, берем от края глазницы средним пальчиком. И вот такое движение делаем. Раз, и над бровкой. И вниз провели. Второй ручкой взяли от края глазницы. Вот таким вот образом. Раз, и провели. И вот опять так же. Раз, и провели. Делаем по 3-5 повторений. Все, расслабились. Затем следующее движение у нас уже более, скажем так, глубокое. Мы ставим ручки на переносицу, вот таким вот образом. И мы проглаживаем вот таким вот образом. Взяли. Можем сделать вот таким вот образом, как ножнички, захватить под бровями. Можно сделать вот такую комбинацию. Раз. И вот таким образом пальчиками разгладили. Поднялись наверх по переносице, захватили и поднялись, опустились. Еще раз. И расслабились. Жидкость откачали, прокачали вниз, прокачали под нижечелюстными лимфатическими узлами. Все, опустились. И над ключичными лимфатическими узлами тоже поработаем и опускаем вниз. И можно еще сделать такое мягкое упражнение, знаете, так вот, как пальчиками мы мягко, аккуратненько как бы вбиваем нашу сыворотку в область кожи под глазами. Вот таким вот образом мы сыворотку вбиваем. Итак, это были такие основные упражнения, чтобы снять отечность с лица. Если вам это видео понравилось, ставьте лайки, пишите комментарии, и я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. Всем хорошего дня!